Привет, парни! Итак, у меня новый проект, но он такой маленький. Давайте покажу вам, что такое новый дом, как готовиться к новому, как готовиться к сдаче в эксплуатации новый дом. Значит, здесь у нас вход, снаружи не будем показывать, там шумят, пилят, что-то делают, в общем, еще. Ярд еще готовится, фронт-ярд, бэк-ярд. Значит, зашли, сразу лестница на второй этаж и проход на первый этаж, на основной. Давайте пройдемся по первому. Значит, первый этаж, полы это vinyl plank, то есть виниловые полы, такой как ламинат, только они такой винил материал, то есть влагостойкий, к царапинам, ко всем делам. В общем, это у нас такая dining area. Здесь, наверное, будет стоять стол под люстрой. И будут принимать гостей с видом на улицу. Вот так у нас вид на улицу. Там строится еще один дом. Но, возможно, посмотрим, покажу вам еще снаружи, как все. Очень резкий подъем снизу наверх. Это прям в заднюю. Я сюда не поднимусь. У меня вен будет шлифовать. Очень сильный подъем. Также и там. Ну, прям капец какой спуск. Если, не дай бог, ручник не выдержит, машина покатится вот прямо в дом, который там строится. Это очень печально будет. Ладно, пошли дальше. Зашли в дом. Здесь у нас раздевалочка такая с полочками. Не могу открыть дверь, здесь мешает. Кухня. Меня очень обрадовал такой большой island, остров, с вот этим вот выступом, очень глубоким. У меня дома он немножечко короче. У меня дома он заканчивается вот где-то вот здесь. То есть, если вот так, то у меня он короче. Но здесь они решили сделать, бабахнуть прямо на всю длину. Возможно, я тоже себе поменяю, но пока попользуемся. Ладно, в общем, такой вот айленд. Вот такая вот кухня. Здесь холодильник будет стоять. Здесь pantry, где хранят все сухопродукты. Вот такое вот изъебство здесь, извините за выражение. В общем, в доме еще много-много что делать. Ну, здесь какая-то винная area. Может, кофе такой приготовить. Здесь такое, типа бар отдельный. Дальше. Что я делаю? Я должен сделать, это маразм, короче. Надо сделать этот fireplace, то есть камин, закрыть вот этот гипсокартон. То есть тут плитки кот наплакал, но подрезки будет много. Почему? Потому что плитка вот такая. И мне надо стрелочку пустить здесь, стрелочку вот здесь. И вот эти вот стрелочки все вот так вот вверх. Это просто идиотизм, я не знаю как. Ну, будем делать. И вот таким вот металлическим обойтись. Ладно, с этим разобрались. И в соседнем доме то же самое. Два одинаковых. Просто тот в углу расположен, а вот этот здесь. Пошли сюда. Здесь выход в гараж. Его только что помыли. И вот такой вот спуск. Туда. Улет. Просто. Здесь какой-то бонус-рум. То есть можно кабинет, наверное, сделать. Маленькая такая комната. Здесь туалет и руки помыть. Кладовка. И на этом, в принципе, с первым этажом мы закончили. Давайте добавим здесь мне еще температура. Что-то холодно, что-то как-то не очень. Окей. Пошли наверх. Идем наверх, возвращаемся сюда. Поднимаемся на второй этаж. Второй этаж, по-моему, 4 спальни, 2 ванны. Так, поднялись на второй этаж. Сюда уходим вправо. Сразу у нас ванна, пластик. Кто-то делал полы. В общем, такой вот бардак творится. Это просто ужас. Просто ужас. Вот такой вот. Что двери покрашены, никому ничего не важно. Стены покрашены. Гипсокартон надо положить прямо сюда. Вот так. Хлоп. Все. Есть. Так, попадаем в одну из спальных комнат. Ну,
Комнаты маленькие, кровать поставить, тумбочку, переночевать. В принципе, здесь в комнатах никто не находится в основном. Кладовка достаточно шикарная такая, большая, широкая. Все. Американцы не находятся долго в комнате своей. Они на первом этаже проводят. Здесь еще одна спальная комната. Тоже таких же размеров. Я думаю, где-то в районе 4,5 на 4, я так, если в метрах говорить. Такая же кладовочка, распашные двери. Сюда попадаем еще одна комната. Тоже кладовка и лаз на второй этаж, на чердак. Через одну из спальных комнат. Ну, так себе решение. Ну, не знаю, почему не могли его сделать вот здесь, прям в коридоре. Я думаю, это было бы намного лучше. Здесь на втором этаже стиральные машины будут стоять. Laundry room. Также полочка, плитка на полу. Все. Здесь мастер. Это основная, главная спальня этого дома. К ней относится большая ванная. Достаточно большая. Вот такие вот две раковины. Здесь полный бардак, полный ахтунг. Пластиковая ванна. Плитка на полу. Все из серии самое дешевое. Вот такой вот бардак творится в ванной. Здесь засохло уже все. Я не знаю, они будут ее мыть и еще полировать, отмывать. В общем, главное, чтобы она не была где-то пробитая. А все остальное, все это вымывается химией. Все четенько вымоется. Здесь душ тоже кто-то делал. В общем, исполнение по поводу ниши. Ну, душ как душ, плитка как плитка, такая дешевая, все. Ну, нормально выложено. Вот мне просто исполнение ниши интересует. Вот здесь цепляет все. И я делаю вот эти вот закругленные, да. Если вы видели в мои видео, я делаю вокруг, как рамку. Здесь под 45. С закруглением сюда. То есть вот эту вот часть, вот этот вот бордюрчик, да, я использую сюда. По периметру. И делаю как одну большую рамку, вырезаю под 45. Он же решил вставить их внутрь и добавить еще кусок. Непонятно из какого куска плитки. И просто вот свести их вот так. Вот так. То есть не париться, что надо под 45 хотя бы. Просто. И плитка утоплена, а вот здесь вот такой вот выступ. Причем либо он должен быть везде, либо он как-то, ну, он здесь появляется, здесь пропадает, здесь опять появляется. В общем, вот такое вот исполнение. Здесь вообще он выходит дофигище. Вот так вот люди сдают работу. Дальше. Здесь еще какая-то. Здесь будет это самое, раздевалка, то есть для него, для нее. То есть вот сюда вешалки, полки, и вот туда тоже вешалки, полки. Плюс здесь еще какая-то вот такая вот мини-комната. Ну, мне нравится вот это вот исполнение. Здесь еще, наверное, постелят вот этот карпет. И, в принципе, ну и там туалет. Достаточно такой глубокий, большой туалет. Есть место, почему нет? Ну, как-то все. Вот такой вот дом. Вот такие вот еще пока дыры в стенах. Видимо, сюда что-то прикрепили. Полотенцедержатель вот этот. И решили, что в него упирается дверь. Решили снять. Ну, надо заделывать. Тут много чего надо доделывать, переделывать. Тут очень много еще. Но маємо, что маємо. Почему не работает кондиционер? Вот это меня сейчас больше интересует. Как-то так, ребят. Вот здесь насверлили дырок. Вот это вот все будет видно. Это вряд ли кто так хорошо потом. Вот здесь хотя засверлили или что это, я не могу понять. Ну, вот так вот работают люди. Промахнулись. Плюс-минус трамвайная остановка, это ничего не меняет. Вот такие вот исполнения.
Все грязно, все в дырках. Вот здесь притянули так сильно, что аж саморез вышел из гипсокартона. Ну и пофиг, нормально. Здесь тоже профукали. Короче, похабное такое отношение. Всем по. Всем по. И все прямо на пол бросают. А всем по барабану. Так, давайте я начну уже работать. Это уже время 11, и я только приехал. Ладно. Смотрите уже финал. Не буду что показывать, резать. Ну, резать и резать. Буду как-то мучиться туда сейчас вставлять. Потому что гипсокартон где-то глубже, где-то заподлицо. Хорошо было бы, если бы это было все заподлицо, но не везде. Вот здесь он выпирает уже сильно. Здесь он сильно выпирает. Мне как-то придется сейчас все это дело прикреплять, присобачивать. Все, буду разбираться. Поехали. Так, друзья. В общем, долго ли, коротко ли. Делал я это где-то в 11 начал, да, по-моему. В общем, пляски тут еще те. Только что затер вот этот, первый. Второй уже, наверное, подсох. Сейчас пойду тоже его затирать. Значит, дом прям рядом. Но вот два маленьких одинаковых fireplace. Хотел сказать фартука. Камина, да? Казалось бы, вообще ничего. Но вот эти вот все стрелки по низу аккуратно отрезать, по верху аккуратно отрезать. Всю вот эту вот сторону, вот эту сторону. Здесь также две стороны. И все четенько должно быть. Как вверху, так и внизу. Как слева косичка, так и справа косичка. Одинаково. Все у меня одинаково. Но я отошел немножечко. И мне кажется, я еще не прикладывал уровень, но левая сторона ниже правой. По-моему, он вот так. Здесь смотрите. Сейчас это не сильно заметно, но если туда повесить телевизор, здесь будет, наверное, немножечко зазор. Сейчас телевизоры достаточно большие. Он практически будет, наверное, вровень с верхней вот этой вот кромкой окон. То есть и внизу будет, наверное, немножечко space. Вот тогда все это дело и всплывет. Но я сделал по тому, что есть. То есть у меня здесь есть зазор вот этот. Я его сохранил из начала до конца. Все пропилил ровненько, отшлифовал. У меня все одинаковый кусок. Все. Сейчас оставлю, еще немножечко подсохнет. Потом сюда вернусь, вымою начисто. И поехали домой. Но время уже поздно. Я просто далеко сюда ехать. Я хочу сегодня их оба закончить и как бы больше сюда не возвращаться. Но я думаю, где-то в 6:30 я уеду. То есть час, не спеша. Затирка долго просто твердеет. Но эта плитка не впитывает в себя влагу. Она такая керамогранит. То есть приходится ждать, пока сама затирка начнет процесс твердения. Есть плитки, которые втягивают в себя воду из затирки, и он быстрее затвердевает, то есть быстрее можно сдать проект. Ну ничего, подождем. Главное, чтобы сюда завтра не ехать. Ехать сюда где-то час. То есть я не хочу сюда завтра ехать из-за того, чтобы кое-что еще тут подмазывать. Надо сегодня максимально хорошо сделать, и все. Все, покажу финальчик. Вот так выглядит второй в сыром виде до затирки. Как по мне, затирка должна быть более темная, чтобы выделить вот этот вот узор, если... Ну, камин, он должен быть красивым. Но здесь у меня затирка практически такого же цвета, что и плитка, и оно все сливает, и потом вообще ничего не видно. То есть, ну, это, по-моему, очень глупо. Глупое решение, но я как бы... Что я могу сделать, как говорится, как говорят американцы? What I have to do. Что они решили,
то и есть. То есть я делаю по тем материалам, которые есть. Сейчас все это дело затру, и вся красота исчезнет. Поехали. Ну все, друзья, как я и говорил, в 6:30 я отсюда уже уезжаю. Все, это я называю проект одного дня. Утром приехал, вечером уехал, закончил все. То есть, ну как утром, где-то в 11 вы видели, наверное, где-то так я начал. Плюс там еще были паузы, пока созвонился, пока туда-сюда, кое-какие моменты обсудили. Ну, делать надо сразу хорошо, не спеша. Не надо торопиться, как бы быстрее куда-то свалить, потому что можно кое-что пропустить. И ехать сюда час, что-то здесь доделать или зафиксить, то как бы мне особо вообще никак не фонтан. Лучше сделать медленнее и завтра взять полный выходной день. Завтра уже пятница, то есть уже можно сделать длинные выходные. Заняться по дому. Ну а с понедельника уже новый проект. Все. Всем удачи, всем пока. Увидимся на новых проектах. Пока-пока.